Итак, дорогие друзья, мы на вооружение берем новейшие технологии для раздувания надьи. Если у вас есть вот такая вот штука с собой, новый способ раздувать костер, разводить надью. Нигде вы этого больше не увидите. Итак, смотрим. А ну подуй, подуй. Давай, давай. Давай еще. Еще. Вот оно. Вот оно выживание в суровых условиях. Выжить любой ценой. Раздувает просто нереально. Туз, даже ты пьяный так не дуешь. Дорогие друзья, если у вас есть вот такая штука, вы обязательно разведете костер в любую погоду, даже сырую. Ну или как минимум затушите его.